Итак, друзья, привет! Вы на канале Игра в Жизнь, и с вами снова Жека. На данном канале у нас происходит разное. И сегодня мы будем заниматься сборкой клавиатуры, как вы поняли. Вот. С чего все начиналось? Недавно мой знакомый купил клавиатуру. И, в принципе, меня до этого момента устраивала. Ну, мне как-то понравилось, и я решил углубиться в тему. И понял то, что моя клавиатура это просто полная дешевое механическое говно. Вот. Очень шумная и не особо приятная, звучащая. Поэтому мы ее убираем. И сегодня мы будем собирать вот эту малышку. Final Key V81+. Это клавиатура, точнее ее основание под кастомную сборку. Данный девайс работает как по проводу, так и по передатчику. Вот. Выглядит она вот так. Она сделана из алюминия. И это крайне тяжелая малышка, скажу я вам. Крайне тяжелая. Не в собранном виде, вот как есть. Она весит почти 1,6. Вот, кстати, передатчик здесь прячется под такую магнитную тему. Вот. Купил я себе вариант в белом цвете. Вот здесь логотипчик. Приятные ребрышки. Приятные боковушечки, которые позволяют удобно ее брать в случае чего. Вот. К ней же я купил вот такие свитчики. Вот. Хотел я, чтобы они были максимально бесшумные. И вчера в течение 3,5 часов я их смазывал. И в принципе, я думаю, их даже не слышно. И будет клавиатура максимально тихой. Так вот. Плюс к данному комплекту я купил вот такие кейкапчики, которые будут прекрасно установлены в нее. Да, кстати, я смазал практически все свечи, но оставил пару штук, чтобы вам показать, как это делается. Для тех, кто, как и я, ни хрена не знает, поскольку я это делаю в первый раз. Вот. И смазывал я их вчера тоже в первый раз. Ну, в принципе, как мне кажется, у меня все получилось. Кстати, к клавиатуре идет вот такой защитный коврик, который будет использован. Прокладочка при сборке. Вот такие стабики, которые мы не будем менять, а тоже, кстати, смажем. Вот такие штучки, резиночки, которые используются на поликарбонатном пластике, которые, как мне кажется, дают флекс клавиатуры. Модные слова. И в целом необходимы при сборке. Далее шел в комплекте еще вот такой провод, который я не буду использовать. Я заказал другой, такой витой, красивый, беленький. Что еще? Еще была штучка, которая снимается кейкапы и свечи, но она была говняного качества и сразу начала гнуться, я ее просто выкинул. В общем, давайте приступать. Начнем мы с разборочки данного девайса. А чтобы разобрать данный девайс, у меня есть вот такая автоматическая отвертка от Xiaomi. Но если у вас ее нету, в комплекте должен быть ключик, который куда-то делся. Ну, в общем, если у вас нет отвертки, там будет специальный такой ключик, который можно прекрасно использовать для разборки. Вот. Да, я не думаю, что это большая проблема. В общем, чтобы разобрать, нам нужно открутить 6 болтов. Как видите, разборка данного корпуса занимает не так уж и много времени. Убираем магнитный держатель вместе с передатчиком и снимаем верхнюю крышечку. Все очень приятное,
Все очень приятное и выполненное из приятного алюминия. Куда бы это? Ну, вот сюда пока в сторону положу. Вот он, поликарбонатный слой, который мы убираем в сторону. Далее пенка приятная, которая тоже дает свои определенные плюсы. Прокладочка, закрывающая плату основную. Вот. Далее нам нужно аккуратно вытащить эту платку, не оторвав, так скажем, провода, которые здесь присоединены. Сейчас я отсоединю и покажу. В общем, вот, друзья, смотрите, здесь идет 3 места, где будут коннекторы, которые нужно аккуратно отсоединить. Так вот, что дальше? Сейчас мы прокладываем вот сюда вот эту пластиночку, вот эту прокладушечку. Аккуратненько. Аккуратненько все приминаем, чтобы все было аккуратно и красиво. Сходил за ножницами, друзья. Смотрите, вот у нас тут есть такой излишек. Его надо ровненько вот так отрезать. Главное, не отрежьте никакой провод. Он здесь особо не нужен, так сказать. Это, наверное, видимо, универсальная прокладка под многие модели. В общем, вот так все аккуратненько приминаем, чтобы оно нам не мешало и лежало ровненько и красиво. Вот. Далее, что мы сделаем? Что мы сделаем? Мы, конечно же, займемся стабилизаторами. Убираем в стороночку наш основной корпус. Берем стабики. Аккуратненько вываливаем, не теряем болтики и прокладочки, которые нам понадобятся. Вот эти маленькие одноразовые прокладки. Так, ну что, друзья, стабики смазаны. Теперь осталось их установить на нашу платку. Короче, друзья, в общем, плата готова. Ну, как сказать, готова. Готова к дальнейшей сборке. Вот, стабики я поставил, закрутил. Все. Окей. Дальше, что у нас идет? Дальше мы берем наше основание. Вот. И нам нужно подсоединить все контакты, как это было изначально. И ничего не сломать. Все есть. Есть. Теперь надо это все аккуратно сложить и придавить. Так. Все. Вроде бы есть. Вроде бы есть. Надеюсь, работать будет. Протираем платку перед дальнейшей сборкой от наших жирных рук. Чистота — залог здоровья, как говорится. Так, хоп, аккуратненько продеваем все туда. Да, вот оно что. И теперь все четенько ложится и не мешается в дальнейшем использовании. Хоп-хоп. Все аккуратно утрамбовываем. Уже неплохо, да, друзья? Уже неплохо. Так, смотрите. Далее у нас идет вот такой поликарбонатный слой, который нужно... Откладываем в сторону. Бля, все, смотрите, как загадил я. Смазкой.
смазочкой загадил. Вот тут еще. Вот. Далее у нас идет вот такой поликарбонатный слой, который нужно обклеить вот этими, как их называют, мастера, профессионалы, гаскетами. Вот. Называется это гаскеты, друзья. Которые потолще, тут два типа, идут под низ, а которые потоньше идут наверх. Вот, они клеятся вот на эти полосочки с двух сторон в одних и тех же местах. Так, это у нас получается низ. Значит, сюда мы клеим те, что потолще. Это, конечно, та еще ебля, поэтому я ставлю на паузу и как закончу, вернусь к вам. Потому что это явно не на 2 минуты. В общем, друзья, вот я собрал. У вас должна получиться вот такая конструкция с двух сторон. То есть вот так вот получается у вас она будет лежать. Которые потолще, они идут вниз. Которые потоньше, они идут вверх. Они вот сюда в пазы заходят. То есть это не обязательно, чтобы это прям ровно было как-то. Ну, не то, что совсем. Ну, плюс-минус можно где-то микромиллиметр, да, неровно наклеить. И ничего страшного. Она все равно как бы ляжет, да, это дело. Оно все равно ляжет. Так сказать. Вот. Эх, нравится, мне нравится. Что у нас получается? Дальше что мы делаем? Мы берем, закрываем нашу конструкцию. И вот она уже сидит. Остается только закрутить наши болтики и вставлять уже свечики, а дальше клавиши. Закручиваем крест-накрест, хотя это не обязательно, но нужно приучать себя к хорошему, потому что крест-накрест всегда приятней и надежней. Вот. Далее переворачиваем. Все на своих местах. Все работает и двигается. Что у нас дальше идет? Дальше у нас идет установка свечей, но перед тем, как их ставить, их, конечно же, лучше всего смазать. Даже, ну, бывают такие, которые уже смазаны с завода, они все разные и звучат по-разному. Я искал максимально тихие и, в принципе, это, наверное, тихие. Вот, но если их смазать, они звучат еще тише. Это свечи Aqua Penguin Silent. Penguin или короче, пингвин, бля. Пингвинчики желтенькие такие, с черненьким. И вот. Не смазанный, а вот смазанный. То есть его вообще не слышно просто. Абсолютно бесшумная штучка. Вот. Это смазанный. Так вот. Возьму другой. Так вот, как же их смазывать? Для удобства вам желательно приобрести вот такой съемничек. На него просто вот так ставите, давите и все. И свитчик разобран. Главное не забыть, как он правильно ставится. Вот эти штучки
остренькие, они должны вставляться передком к меди, так сказать. Вот так, да? И пружинка между ними. Вот. Смазочка для свечей Cryptox. Лучше использовать, ну, все по-разному, но я купил комплект, у меня была смазка Cryptox. Я, в принципе, ее всю и уработал вчера. Вот. Что нам еще может быть? И масло для пружин. Пружинки, вот эти пружинки, их лучше всего смазывать все сразу. Это просто нужно разбирать все свечи и потом использовать вот такой пакетик. Видите, он весь в масле внутри. Туда все кидаешь, прям плотненько заливаешь маслицем и начинаешь трясти минуты 3. И все, и все пружинки будут смазаны. Но можно также и отдельно их просто, если нет масла специального, можно смазать и вот этой смазкой. Она тоже подойдет. Отдельно пружинку. А так, смотрите, как смазывать свечи. Нужно смазать вот здесь пазики по бокам, где ходит сама кнопочка. И вокруг этой трубочки. В общем, все пространство. Ну, смазки должно быть достаточно, но не супер много, чтобы она не хлюпала. Не хлюпала. Далее. Если у вас нету вот этой штуки, очень удобной, блин, вам будет, конечно, намного сложнее. Но когда она у вас есть, вы можете вот так аккуратненько вот так зажать. И все красивенько. Смазки тут реально прям чуть-чуть осталось. Все красивенько смазать. Вон, как бы получше взять-то. Вот здесь сбоку, вот эти места. Короче, всю эту кнопочку смазывайте полностью во всех местах, кроме треугольничка. Это вообще ни к чему. В остальных же местах все очень так вот хорошенечко промазывайте. Также пружиночку, если у вас нет масла, пружиночку также вот так обрабатывайте смазкой Cryptox. Ну, у вас-то будет побольше явно, и у меня ее просто уже не осталось. Все, смазано, да, грубо говоря. Потом вставляете, берете эту штучку, устанавливаете в правильной позиции эту кнопочку и вставляете, чтобы он сел в свое посадочное место. Стоп. Не той стороной. Вот так, правильно? Вот, он садится и просто защелкивается. Дальше пощелкали несколько раз, чтобы смазочка разошлась. И все. Свич смазан. Вот. Это мне уже не надо. Кисточку убираю. Далее. Что мы делаем? Убираем все ненужное. И берем нашу плату, чтобы вам видно было, разверну ее. И начинаем потихонечку, не спеша, вставлять наши свечи. Сейчас я их достану. Все. Вот. Коробочку уберу. Первую. Получается 2 коробочки. 80, по-моему, и 75 штучек у нас. Так. Главное аккуратненько попадать в нужные места, как говорится. В общем,
такая красота у нас получается. Интересно, интересно. Что далее? А далее, друзья, самое приятное — это установка. Вот есть пленка какая-нибудь, да, тут на экране пленочка, которую нужно снять. Вот так намного лучше, так намного приятней. Чем ее только протереть надо, сухой тряпочкой какой-нибудь. Ну ладно, это потом мы сделаем, чтобы не бликовало, да? Вот так. Далее мы устанавливаем кейкапчики. Чтобы было еще приятней, я купил вот эти колечки, которые, мне кажется, на данных свечах в принципе нафиг не нужны, потому что они и без того очень тихие. Вот, ну я все равно поставлю, потому что чё бы нет, чё бы нет. Вот так они устанавливаются, так сказать, гасят вибрацию. И это у нас, начнем мы с самой крутой клавиши на этой клаве. Это у нас Интер. Итак, друзья, и вот я рад вам представить свое новое творение. Моя первая клавиатура, которую я сам собрал. Вроде бы получилось неплохо. Осталось настроить данное чудо. И будет, я думаю, просто офигенно. Давайте попробую вам передать ее звук, хотя она совершенно бесшумная. Надеюсь, вы хоть что-то слышите. Такой вот звук. Давайте сравним с тем, что было. Жесть, да? И вот это. Это же просто чудо. Сейчас еще под экранчик настроим какую-нибудь анимацию. И будет интересно. Кстати, в следующий раз, наверное, я буду заниматься вот этой клавой. Я заменю на ней свечи, смажу их, заменю клавиши, почищу ее в целом. Попробую кинуть на нее шумку и посмотрим, что из этого получится. Мне кажется, она тоже заиграет новыми красками. И, наверное, выставлю ее даже на продажу, на Авито 5 000. Вот. Такие дела, ребята. Так, друзья, важная вставочка. Забыл вам сказать. Вот, кстати, уже анимацию поставил даже на экранчик. Вот так это выглядит. Ну, в жизни лучше, в любом случае. Тут немножко желтенько как-то отражает. Экран, конечно, не прям супер качество. Ну, да не, достаточно четкий. Хотел по ценам-то рассказать, что в итоге. Что в итоге у нас получилось. Основание для клавиатуры я купил за 15 с чем-то, потому что белое было дороже, но черное можно за 13 взять. Свечи по 1500 за 45 штук, 90 штук 3000 вышли. На Озоне я покупал. На Авито тоже, кстати, дешевле можно взять. И основание я брал на Авито, что-то на Озоне не нашел его. Плюс вот эти клавиши, здесь уже нанесена русские буквы, обошлись мне в 4500.
вот, но они достаточно приятные, очень хорошего качества, вот, ну и визуально достаточно красивые. Всем спасибо за внимание, ждите новых роликов, и с вами, как всегда, Жека. Блин, я устал, капец, блин, пока это, я 2 дня занимался плотно этой клавой, и еще чуть-чуть надо повозиться, но я чувствую, я буду рад, это прям, сами, ну, знаете, такой момент, да, вот когда просто купил, это не то. Я уже на том уровне извращения, когда просто купил, это не то. Вот надо самому поебаться, повозиться, заняться и сделать. Если еще и получается, то это уже другой уровень удовольствия абсолютно. Вот. Спасибо, ребят, спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи!